Доброго времени суток. Сегодня хочу показать обзор на свою каминопечь. Все ее плюсы и минусы. Почему выбрал я ее, именно долго выбирал. Печь называется Mercury Cook. С сварочной панелью. От компании Fairlux. Покупал, я сразу скажу, ее в 2018 году, в начале января 2018 года. Поэтому цены я могу назвать, потому что всегда всех людей интересуют цены. На тот момент она стоила, сама печь, 43 тысячи, плюс-минус. И вся арматура, трубы, переходники, промежуточные в общем, переходы все эти, в комплекте еще 13 тысяч, где-то 40 тысяч, 46, 56 тысяч полностью комплект где-то вышел. Сейчас покажу все ее, какие функции, функционал есть. Почему выбрал именно ее? Ну, она как идет, считается с функцией вторичного дожига газов. Плюс сварочной панелью. Варочная панель, вот она. Открывается вот так вот эти блинчики. И ставится можно чайник. Я пробовал кипятить, чайник очень быстро вскипел. Ну вот смотрите, труба первая идет, просто труба. Она идет нержавейка, но видите, как она себя повела. И дальше идет сэндвич уже. Сэндвич переходит, там переходной элемент между перекрытий. Чтобы там не было пожаров, чтобы не сгорелось, не перегрелось. Ну там еще, конечно, не сделано. Сейчас покажу. Хоть вроде как прямотока здесь нету, огонь не идет прямиком в трубу, но все равно видите, как перегревается она, греется. И она цвет меняет свой. Функционал ее. Плюсы. Здесь понятно, там зольный ящик внизу. Можно его вот так открыть. Ручка неплохо открывается. И достается, вот эта специальная ручка нужна для этого. Доставать зольный ящик. Вытряхивать. Вот он достается. Внутреннее. Стекло самоочищающееся. Принцип какой? Вот открываем вот поддув. Этот поддув идет отсюда и прямо на стекло идет сверху. Отсюда идет на стекло. И он обдувает стекло. И стекло очищается само от сажи. Я это проверил. Работает функция. Потому что иногда сначала зажигаешь, стекло чернеет. Ну, потому что много дыма, сажи идет. Но потом оно прогорает от сажи и становится стекло снова чистым. Печь затапливал всего несколько раз пока. Все экспериментирую. Вот они. Идет функция вторичного дожига. Вот такие форсунки стоят. Вот этим идет подача кислорода. На эти форсунки. И оттуда идет вторичный дожиг. Дым прямотоком, огонь не идет в трубу. Вот видите, вот он сюда идет сначала, отсюда сюда. А здесь, если видите, идет отсечка опять. Вот, она защищает. Вот. Тут закрыто так, и как бы дым с огнем огибает и заходит уже вот оттуда. Поэтому такого прямотока нет. Труба, я думаю, быстро не должна прогореть. Есть функция шевеления колосника, смотрите. Вот. Я дергаю за эту штангу, и там шевелится колосник. Стенки здесь двуслойные, вот они даже шевелятся. Поэтому боковые стенки быстро не греются, и они вообще сильно не перегреваются. Плюс в этой печи, почему я выбрал именно эту функцию. Во-первых, я опять же повторюсь, здесь есть подача на стекло, на обдув. Плюс, как можете видеть, задняя подводка. Здесь кислород не забирается из дома. Воздух не берется из дома и не горит. Не сжигает кислород в доме. А это у меня уходит в подвал, а из подвала, пока просто в подвал, а потом с подвала будет уходить на улицу. Тут будет забор воздуха с улицы. Задняя стенка тоже защищена, ну, тонкой листовой сталью. Ну, этого достаточно, чтобы задняя стенка, например, не перегревалась. Но у меня и так стена из кирпича сделана, на то и рассчитана, что она работает как аккумулятор. Она греется, задняя стена, в процессе топки. Но не так сильно. Но все равно.
Работает как теплоаккумулятор. Задний шибер. Сейчас он в закрытом положении, вот так открываем. В шибере есть прорезь специальная небольшая, чтобы если даже вы закрыли, а там еще угли остались, чтобы не угорели, чтобы не было угарного газа, чтобы уходил. Продукты горения. Трубу я собрал по принципу конденсата, чтобы конденсат, если он будет, стекал внутрь, а не в трубу. Как это бывает, знаете, если собирать по дыму, я не буду здесь уже рассказывать, как это делается. Есть много видео на эту тему. Если конденсат затекает между трубами в утеплитель, то он быстро в негодность приходит. Но пока конденсат не был замечен вообще. Ну, на улице минус 10, в доме да, плюс 10 прогревал. Только одной печью. Дом, хочу сказать, внутренний размер 8 на 9,50. Это внутренний размер первого этажа 8 на 9,50. Верхний мансардный чуть поменьше, потому что идет подскос. Печь рассчитана, расскажу сейчас ее параметры. Печь 12,5 киловатт. Рассчитана на 300 кубов. Мой дом примерно и рассчитан, что, в принципе, где-то и выходит 300 кубов. КПД печи заявлены 75% производителем. Рассчитано максимально, написано, что 4 килограмма дров. Я не взвешивал, не проверял, не знаю, мне это как бы не очень важно. И вес. Вес тут разнится. В некоторых местах пишут, что он весит, эта печь 138 килограмм. В некоторых местах указывается 160 килограмм. Да, печь очень тяжелая. Я вам скажу так. Отапливал я дом, первый день отапливал, на улице было минус 5. В доме было тоже около 0. Первый день с 2 протопками прогрел до 10 градусов. Второй день. Уже пришли, дом не такой холодный. Второй день уже с одной протопкой до 10 градусов прогрел. Это очень хороший показатель. Хочу теперь сказать о плюсах-минусах. Это печь чешского производителя. Когда я выбирал печь, почему я выбрал именно чугунную, да, она и дороже. Да, она чешская, не китайская. Китайский дешевле. Во-первых, китайские размером все меньше. Они меньше размером, меньше КПД, меньше мощность у них. Плюс, почему я спрашивал, интересовался. Чугун, понимаете, китайцы льют из какого попал чугуна. А чешский чугун, вот этот вот, как мне сказали, опять же, он специальный, такой чугун, специальная марка для каминов. Китайский, может, он просто лопнуть, как мне объяснили опять. Там льют из чего попало. А этот специальный чугун, специально для печей, для таких, испытанный, проверенный. Также хочу по этому поводу что сказать еще. Почему не железная печь? Во-первых, железо прогорает. Железная, основной большой плюс-минус, разница железной и чугунной печь. Чугунную можно топить круглосуточно, как мне сказали, беспрерывно вообще. А железную печь так нельзя раскочегаривать. Ей нужно остывать давать. Какие-то перерывы должны давать. И все равно чугунные, они более долговечны, чем железные. Небольшой, заметил в процессе сейчас эксплуатации, видите, топка слишком низко. Не слишком низко, ее например, с дивана ее удобнее сидеть, смотреть с пола, если кто хочет любоваться огнем, удобнее любоваться сидеть с пола прям, не с дивана. Также еще хочу сказать, переживал я, что будут греться полы, стены. Я вам скажу, что пол практически не греется. Практически. Только перед стеклом. Вот тут перед стеклом, передняя часть, чуть-чуть от инфракрасного излучения греется. А под самим камином печь практически, даже пол практически холодно остается. Я хотя закладывал, тут понимал, что тут будет греться. Даже теплые полы тут не закладывал под плитку. Вдруг, думаю, греться сильно будет. Не закладывал. Утеплитель там не закладывал. Даже побоялся как-то. Но я вам скажу, что здесь даже перед камином теплый пол становится от инфракрасного излучения, а под самим камином даже практически холодный. Можно было, думаю, например, чуть-чуть поставить какие-то проставыши, сделать железные, там сантиметров по 5, чтобы печь чуть-чуть повыше поднялась. Можно сделать было бы так, например. Мне вроде критически никак не мешает. Плюс она считается печь длительного горения. В чем еще плюс? Тут прикрывается вот этой заслонкой. Перекрывается, регулируется воздух. И печь начинает
кислорода мало поступает, и печь горит не так интенсивно. Сейчас в процессе горения, я думаю, что показать, все объяснить. Ну, займемся огневыми испытаниями. Вот печь в работе. Сейчас она на длительном горении стоит. Но все равно подход воздуха есть. Подсос. Вот тут даже слышно, как свистит. Здесь даже слышно, когда он засасывает воздух, он слышно, как свистит. Сейчас на длительном горении воздух перекрыт. И сейчас у меня я разжигал дрова верхним горением. Уложил плотно большие чурки и сверху поджег. Так огонь дольше горит, медленней. Печь дольше разогревается, дольше дает тепло. И огонь потихоньку переходит вниз, сверху уходит вниз. Сейчас открою. Сейчас можно видеть сразу, горение пошло намного интенсивней. От этого, конечно, будет и жару больше, но и дрова сгорят быстрее. Вот он принцип длительного горения. Если даже сейчас выглянуть в трубу, там идет, скорее всего, дым. А на во время длительного горения и дыма практически нету. Потому что идет намного лучше прогорание дров. Меньше уходит в трубу тепла. Все, на этом. Спасибо за просмотр. Пишите комментарии.